Привет, братаны! С вами я, Черный Клоун. И сегодня я хочу вам сделать топ клоунов убийц. То есть, нашими словами, топ оно снятых на камеру. Если вам понравится это убийство, ставьте лайк, подписывайтесь на канал. И не-не, стоп, продолжи фразу. Шел по лесу черный кот, взял сульдальку, а хозяйка, ах ты! Ну, продолжайте. Значит, да, кто продолжит фразу, то и попадет в следующее видео. Всем пока, и мы начинаем. 5. Этот жуткий случай произошел в Калифорнии. Мы видим клоуна, который подходит к двери обычного дома и с мешком человечины. Он выкидает на порог и переступает его. Он хочет предупредить так само, что лучше не выходить, а? Хозяйка этого дома пропала без вести. И ее считают пропавшей без вести даже до этого времени. Смотрите дальше. Он полезет в камеру. Через 5 минут сделает прикол. Он начинает смотреть на дверь, и мы же ей не выберем. Номер 4. Этот жуткий случай произошел в Канаде. Пацаны просто ехали и наткнулись на кого-то. А если сближить, то ясно видно, что это не просто клоун. Когда он начал спрятался в кусти. Но они даже не ожидали, насколько они будут похудеть. Они начали ехать, и в том же самом месте, когда он залез, он выбежал и начал бежать за машиной. Счастье, парни, выжило. А вот что случилось с клоуном, неизвестно. Да, ось он. Номер 3. Да. Ще будет зараз пародия. Это видео во всякий день. Номер 3. Это жуткое видео поразило весь интернет. Люди просто шли и увидели того, что она ожидала. Девочка даже не ожидала, этот парень даже не ожидал этого. Он думал, что это фейк. Но дальше вы увидите, что будет. Парень следит за клоуном, который внезапно бачит его. И это его не повезло. Он начинает идти к нему. Це хана. Не, ну если вы ще не наложили кирпичей, то 2 последних видео это для вас, пацаны. Ну давайте, пацаны. Пацаны, будем так общаться. Если вы не зробили кирпичный завод под собой, то все-таки можете сделать. Номер 2. Этот жуткий случай тоже в Америке. И он начал идти за человеком. И это было реально жутко. Вы спитаете, почему? А потому что это и номер 1. Это жуткий случай. Сняла камера парка. Здесь явно видно, что в парку клоун пересекает дерево. И его выход, то даже то, что он ночью, не радует посетителей, как в церкви. Знаю. Смотрите, как это стрёмно выглядит. Зараз вы будете в шоке. Если вы побачите его пол, очи. В курсе, это не те люди. Это реальные убийцы, клоуны, которым все равно. Все. Не, я не хочу, чтобы вы там открыли кирпичный завод, но я серьезно. Заходите на эти видео. Тут 5 маленьких создателей.
Если вы их хотите, то, дорогие друзья, всем пока. И не ложите лучше кирпичей ночью.